Да я быстро, я рассчитывал на 5 минут, исходя из программы конференции. Достаточно сложно вспомнить тот момент, когда ветер нас сдувает с ног. Это происходит достаточно редко. Вот. С другой стороны, купаясь на море, нас волна регулярно опрокидывает, что позволяет говорить о том, что в принципе поток волновой энергии, он достаточно вообще серьезный, и из него можно добывать электричество. Вот здесь представлена небольшая формула, но суть ее в том, что чтобы рассчитать поток волновой энергии, необходимо знать основные параметры волн, но, собственно, это квадратичная зависимость от высоты волны. Итак, для того, чтобы рассчитать волновую энергию, сначала необходима некоторая волновая модель, потому что данных измерений по волнению достаточно мало в мире производится. А для статистических оценок нужны достаточно продолжительные ряды наблюдений. Нами использовалась волновая модель WaveWatch, ветер на высоте 10 метров из реанализа, поля сплоченности льда спутниковые, навигационные карты и вычислительную сетку мы для этого сделали с высоким разрешением в побережной зоне. Собственно, в результате расчетов мы получили поля параметров волнения с шагом по времени 3 часа за 39 лет. В числе этих параметров был поток волновой энергии, который выражается в киловаттах на метр фронта волны. Собственно, с этой базой данных мы и работали. Итак, здесь представлена вычислительная сетка для Каспийского моря. Приведена карта ледовой обстановки за какое-то конкретное число. То есть понятно, что лед в Северном Каспии он присутствует. В модели этот процесс также учитывается. Также была проведена оценка качества по высоте волны. Сравнивали со спутниками. Видно, что в принципе высокая корреляция порядка 0,9 и среднеквадратическая ошибка 0,3 метра, что является достаточно приемлемым результатом. Итак, какова же волновая энергия в Каспийском море? Здесь представлена карта, это средняя за весь период, средний поток волновой энергии. Собственно, в средней части Каспийского моря мы видим некий максимум, который составляет 4-5 киловатт на метр. В северной части из-за того, что она очень мелководная, и из-за того, что там лед присутствует некую часть года, там энергии достаточно мало. Но в Южном Каспии ее тоже немного. Если переходить к сезонной изменчивости, естественно, волновая энергия летом, зимой, вчера, завтра, сегодня, она сильно отличается. Но если грубо рассматривать сезонную изменчивость, средняя для августа месяца, также за 39 лет, видно, что она значительно меньше, чем зимой, порядка 1-2 киловатт. Но ее максимум смещается к Абшеронскому полуострову. А для ноября эта величина потока энергии достаточно большая, порядка 8 киловатт в среднем. И максимум наблюдается в Среднем Каспии. И также возле Абшеронского полуострова и зимой, соответственно, наблюдается значение 5-6 киловатт на метр. Далее, чтобы учесть всю временную изменчивость потока волновой энергии, мы рассчитываем такой параметр, как обеспеченность волновой энергии для определенного критерия в процентах. То есть сколько по времени от всего ряда данных энергия превышает заданный критерий. Для критерия 1 киловатт на метр на этой карте видно, что порядка 50-55% максимум. Есть такие области, где этой энергии, как правило, больше, чем киловатт на метр. В остальных областях этот показатель существенно меньше. Это говорит о том, что только в половине случаев можно рассчитывать хотя бы на 1 киловатт. Это является логичным следствием того, что изменчивость такая более высокочастотная волновой энергии достаточно велика.
Вот здесь представлены среднемесячные показатели потока волновой энергии. Но видно, что вот в зимние месяцы этот поток составляет там 10-15 киловатт, а в летние месяцы там 1, 2, 3. То есть очень сильная сезонная изменчивость. Соответственно, один шторм, такой большой, сильный, где волны там порядка 8-9 метров, естественно, может внести большой вклад и в среднемесячный поток. Вот. Но в обеспеченности, соответственно, его видно не будет, потому что это всего несколько дней, а все остальное время, соответственно, критерий не превышается. Ну и в заключение приведу сравнительную оценку, что происходит в других морях Российской Федерации. Вот, мы видим, что самое, из тех, что мы исследовали, самое перспективное – это Баренцево море, там порядка 10-15 киловатт можно ожидать. А в Карском море из-за того, что оно покрывается льдом, достаточно низкие показатели. В Черном море совсем низкие, максимум 3-4 киловатта. В Балтийском море несколько побольше. Вот. Для Каспия, как мы посчитали, там порядка 5 киловатт средняя, но тем не менее, в принципе, это море находится, так сказать, где-то в серединке из морей России. Вот. Здесь сформулированы такие основные выводы, но я хотел остановиться на том, что несмотря на некоторые проблемы, которые наблюдаются именно в волновой энергетике, такие как проблема доставки электроэнергии от места выработки к потребителю, как изменчивость сильная, временная, и как сложность с аккумуляцией энергии, которая иногда много вырабатывается. Мне кажется, что здесь, в принципе, пути решения есть, такие как водород, такие как энергомосты. Энергомост в Крым по дну Керченского пролива, в принципе, достаточно быстро и оперативно проложили, он работает. С точки зрения безопасности и водородной энергетики, все мы знаем, что атомные станции, в принципе, нормально функционируют, безопасность соблюдается, то есть, соответственно, главное, наверное, политическая воля, холодный расчет, и общая заинтересованность в использовании такой экологически чистой энергии. Спасибо за внимание. И маленькое отклонение. У нас есть такой проект, где мы публикуем все наши результаты на ResearchGate. Будут выкладываться ссылки на наш атлас, и там все эти результаты в течение 19-20 годов будут представлены. Спасибо. Какие вопросы? Пожалуйста. Была озвучена информация, что пользовались навигационными картами. Вы пользовались конкретными навигационными картами ледовой обстановки Каспийского и других морей, которые вы здесь представили, навигационными картами по волнению данных морей. И последняя корректура – это первый вопрос. Второй вопрос. Вы использовали навигационные карты иностранных государств или только Министерства обороны и гидрографии Российской Федерации? И третий вопрос. Обстановка по Охотскому назвали. Спасибо. Очень много вопросов. Постараюсь их не забыть все. Навигационные карты мы используем для батиметрической основы, естественно, отметки глубин для того, чтобы задать их в модель. Соответственно, мы использовали наши карты только отечественные, это бывший УНИО, теперь это УНИО, насколько мне известно, с максимально подробным разрешением, которое можно за деньги приобрести в настоящее время, порядка 300-200 метров по пространству точки. Мы их оцифровывали. Соответственно, ледовая обстановка, это я приводил пример готовых карт, мы использовали спутниковые базы данных с шагом 12 километров. То есть, за каждый день есть эти ледовые поля, мы оттуда брали данные о, соответственно, сплощенности льда для расчетов. И
Про Охотское море. Охотское море сейчас только в разработке, мы сейчас только начинаем его моделировать. Соответственно, по дальневосточным морям где-то, наверное, в 2019-2020 году будут уже результаты. Но потенциал энергии там достаточно высокий. И в Японском море, и в Охотском, и в Беринговом это достаточно перспективные районы. И, естественно, мы их в нашем атласе будем публиковать. Спасибо. Еще вопросы? Еще вопросы есть? Большое спасибо. Единственное маленькое мое добавление, я как-то хотела сказать хорошие слова в адрес волновой энергетики, которая на самом деле очень активно развивается за рубежом, особенно в странах с большим послужным списком океанологических, океанографических исследований, Франции и так далее. Поэтому Россия тоже отставала когда-то в других областях возобновляемой энергетики. Есть надежда, что вот работами группы Станислава все это дело, может быть, и подвинется, поскольку ресурс будет определен. Спасибо большое.